Ребята, всем привет! Мы успешно добрались, поселились, немножко освоились, продолжаем осваиваться. Все хорошо, долетели быстро. Правда, в самолете еда была платная, билеты дешево стоили. С Южной Кореи всего $120 в одну сторону на одного человека. В общем, мы во Вьетнаме. Тут жара, начинается сезон. Привыкнуть еще никак не могу к резкой перемене. Все нравится, тут клево, круглый год лето, тепло, фрукты, море, песок, кокосы, пальмы. Уехал я из Кореи, потому что мне не продлили визу. Нелегалами там не захотел оставаться, хотя можно было, но я что-то посчитал, что это не нужно. Надо пожить тут. Тут клево. Тут очень много русских людей. Тут во многих кафе разговаривают по-русскому, ну и вообще вьетнамцы. Многие говорят по-русскому. Поэтому пока непривычно встречать на улицах русскую речь. Причем повсюду. Цены тут примерно такие же, как и в России, в моем городе, в Амурской области. Примерно чуть-чуть дешевле. Жилье тут дешевле, чем в Южной Корее. Уровень жизни тут совсем другой. Я считаю, что неправильно сравнивать Южную Корею и Вьетнам. Вьетнам это больше райское место, как сказать, да. А Южная Корея это цивилизация, это город, это движение такое прямо, плотный трафик. Тут, кстати, тоже плотный трафик, вот эти мотоциклы. Я еще не могу привыкнуть ездить. Тут утром вообще просто труба. Ну вот такие, в общем, дела. Будем потихонечку осваиваться, будем двигаться. Буду вам записывать видосы с новой локации. Тут очень много красивых мест. В общем, ребят, подписываемся на канал, ставим лайки, ставим оповещения. Будет много интересного. Реально будет интересно. До встречи. Unity, LOVE is unity. When you and I connect, it's unity. Africa till infinity. LA to Ghana, Brooklyn to Nigeria, Georgia to